Друзья, всем привет! Хочу поделиться с вами. Буквально вчера моя дочь Маргарита проснулась после дневного сна с жутким насморком. Под носом все текло, плохое настроение. С горла тоже начало течь, потому что началось покашливание. Без конца чихала. Вот, и как раз-таки вчера мне пришел иммунокод. И я дала ребенку полкапсулки. Уже к вечеру она почувствовала себя намного лучше. А сегодня утром, смотрите, это совершенно здоровый человек, ничего с нее не течет, она не чихает. И мы очень рады. Улыбнись хотя бы. Вот. Я всем рекомендую этот продукт клеточного питания, который продвигает наша Академия Успех вместе. Мне не пришлось идти в аптеку, мне не пришлось покупать дорогостоящие лекарства, обращаться к врачу. И завтра мы благополучно идем в детский сад.